собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. здесь, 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 не может быть никаких сомнений. Только вопрос в чем? Если Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что очень быстро, это же не, не Украина. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так, чтобы, ну, понятно, да? это, это не война в прямом, современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и, и, начнет ее, то очень можно произойти, очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться. Як так, что 85 процентов украинцев не имеют вообще никаких накопичений, а каждый третий живут в долгах, как в шилках. Як же украинцам начать нормально за Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.